帝会作何想？难以对付。连1倍队员都不够，恐怕会输得很惨。看来日月 Хуюйхао и Хекайта участвуют в подпольном турнире механиков ради ценных металлов. Хуюйхао удалось обмануть людей из альянса Сишуй и притвориться злым мастером. С этого момента Чэнь Ань, главный судья, выполнял все указания Хуюйхао. В оригинале он с Хекайта отлично замаскировался, и никто не узнал, что они с секты Тан. В серии же все немного иначе, и принц Сю Тяньрань приказал убить их. После завершения второго этапа турнира, в котором определились 42 команды, участники клана Тан узнали своего следующего соперника. В жеребьевке судьба свела их с командой Имперской Академии Солнца и Луны, одной из сильнейших команд. Хуюйхао и остальным товарищам пришлось решать, стоит ли сражаться. Ситуация осложнялась состоянием команды. Хуюйхао был физически ограничен, а Бэйбэй еще не до конца восстановился. Дзянь Наньнань и часть команды настаивали на необходимости бороться за честь Шрека и секты Тан. Однако Ван Дунер поддержала Хуюйхао, напомнив, что их главная цель – чемпионство, а не риски ради победы в отборочном раунде. Таким образом, команда решила сдаться и так рано не показывать свои истинные силы. Тем временем третий отборочный раунд турнира оказался крайне жестоким, с многочисленными жертвами и травмами. Это вызвало критику в адрес судейской коллегии. Однако Империя обещала улучшить контроль в дальнейшем. Несмотря на отказ от боя, секта Тан уверенно прошла в групповой этап, благодаря предыдущим победам. Хуюйхао отправился в отель, где его ждал Чэнь Ань. Он передал Хуюйхао собранные материалы и черно-золотую вип-карту с предыдущими выигрышами. Он рассказал о системе ставок и масштабах призов турнира, включая редкие металлы и денежные вознаграждения. Вторым этапом турнира механиков было приготовить молочную бутылку, инструмент 4 класса. Работа Хуюйхао была прекрасной, вызвав восхищение судьи. Хуюйхао был намерен добраться до финала. После перерыва началась новая жеребьевка континентального турнира, групповая стадия. Сдавшись в предыдущем раунде из-за имперской команды, какой противник будет сейчас? У Хуюйхао было плохое предчувствие. В этот раз жребий тянула Дзянь Наньнань. Они снова столкнулись с Имперской Академией Солнца и Луны. Все-таки битвы с давними врагами еще со времен прошлого турнира им никак не избежать. Хуже того, официальная команда Шрека тоже в одной группе с ними. Комитет турнира, должно быть, подстроил это. Из всех команд, с которыми Хуюйхао не хотел встречаться до финала, была не только команда Империи Солнца и Луны, или та таинственная, но могущественная команда секты Святого Духа, но также команда Шрека. Хуюйхао никак не хотел мешать Академии Шрека дойти до финала. Если они лично выбьют команду Шрека из турнира, они будут чувствовать себя виноватыми за это. Хуюйхао придумал отличный план – разобраться с командой Империи Солнца и Луны и дать возможность Академии Шрека легко пройти вперед. Хотите смотреть любимые аниме в отличном качестве? Загляните на Konoha TV. Здесь все новинки аниме, быстрая загрузка и удобный интерфейс. Окунитесь в мир аниме прямо сейчас. Ссылочка в описании. Клан Тан признал поражение в прошлом раунде по тактической причине, но на этот раз им придется бороться. И при этом выложиться на полную. Ван Дунер хотела выйти первой в одиночных поединках, думая, что первой выйдет Мэн Хунчэнь. Голос Хуюйхао был решающим. Он принял на себя роль лидера, подчеркнув, что во время турнира в команде может быть только один голос. Все признали, что Хуюйхао может привести команду к победе. Мы с нетерпением ждем это сражение. Команда клана Тан против Имперской Академии Солнца и Луны. Наверное, это одно из самых важных событий турнира. Чем закончится это противостояние? Ся Хунчэнь сразу заметил секту Тан. Хуюйхао, их лидер, сидел в инвалидной коляске с закрытыми глазами, полностью расслабленный. На трибунах наблюдатели обсуждали предстоящий бой. Император Сю Тяньрань и его окружение строили предположения о том, кто победит. Несмотря на то, что многие считали команду Империи Солнца и Луны сильной, мастер зала Цзин Хунчэнь был осторожен в своих прогнозах. Исход боя будет зависеть от командного сражения, где решится все. В одиночных боях первой выступила Ван Дунер. Первый раунд был особенно важен для секты Тан, и Ван Дунер была первой участницей. Как мастер с 6 кольцами и 2 духами, она показала высший класс. Противник был механиком 50 ранга, но использовал механизмы 6 класса. Он хотел убить Ван Дунер самодоводящимся снарядом, но она своим навыком отправила атаку обратно противнику. В итоге
Тот, кто защищался, был механик имперской команды Солнца и Луны. Ван Дунер сломала защитный барьер соперника, и тот моментально признал поражение. Умирать в турнире он не хотел. Лишь когда судья объявил победителем Ван Дунер, ее противник внезапно упал замертво по неизвестной причине. Это была скрытая способность Ван Дунер, которую не заметил даже судья. Ван Дунер убила одного из членов основной команды Империи Солнца и Луны, а это значит, что она определенно значительно ослабила общую силу команды противника. Это было чрезвычайно полезно для командного боя, который должен последовать далее, поскольку замена запрещается. В командном бою могут участвовать лишь те, кто был в одиночных поединках. Сяо Хунчень, естественно, догадался о плане Хуихао устранить их участников одного за другим. Ван Дунер продолжила и выступила против второго соперника, тоже механика 5-го ранга. Здесь произошло крайне неожиданное происшествие. Когда судья остановил бой из-за того, что противник больше не мог выдержать атаку, и объявил победителем Ван Дунер, она развернулась и пошла в сторону своей команды. Однако противник неожиданно атаковал уже после остановки матча и выпустил 8 сверкающих серебряных лучей, что с молниеносной скоростью выстрелили в Ван Дунер. Она повернулась к нему спиной и не ожидала такого подлого поступка. Судья тоже ничего не мог поделать. Ледяной голос Хуихао моментально предупредил Ван Дунер об опасности. Она бросилась вперед к земле, и ее 5-е духовное кольцо снова зажглось. Хотя Ван Дунер быстро начала уклоняться, лучи двигались с безумной скоростью, и 3 луча все же ударили ее в спину. Ван Дунер простонала от боли. Несмотря на то, что она активировала одержимость богини света, на ее спине все же появились 3 раны. Если бы не голос Хуихао, эти духовные лучи прошли бы ее тело насквозь. Представьте чувство Хуихао, когда кто-то ранил ее Ван Дунер. Выстрелил золотой свет и свирепо врезался в неуязвимый барьер того участника. Этот золотой луч полностью игнорировал его защиту и прошел сквозь него, после чего его тело буквально взорвалось, начиная с головы. Это была месть за Ван Дунер. Луч, выпущенный из глаз судьбы Хуихао. Команда Империи Солнца и Луны начала готовиться к ответу. Они активировали свои духовные кольца и духовные инструменты. Атмосфера становилась все более напряженной. Сюй Санши вышел вперед, защищая Ван Дунер. Хэкайто развернул огромный арсенал духовных пушек. Нарастающий конфликт прервал мастер, который мгновенно поднял защитный барьер, разделив обе стороны. Это был Джен Джань, главный судья турнира. Его присутствие было настолько внушительным, что даже давление, исходящее от 2 лагерей, не смогло пробить барьер. Суровый голос объявил, что любой, кто осмелится нарушить порядок, будет немедленно дисквалифицирован. Джен Джань был один из сильнейших духовных инженеров 9 класса, известный как нерушимый титулованный. Его сила не особо уступала Цзин Хунченю. Обе стороны пришли в порядок. Дзянь Наньнань помогла Ван Дунер подняться. На ее спине виднелись черные пятна, оставленные духовными лучами разложения. В этот момент появился Хуихао, требующий объяснений у главного судьи. Атмосфера вновь начала сгущаться, и все с напряжением ждали, что произойдет дальше. Стоит учитывать, что тот механик атаковал после того, как судья остановил матч, и мог вполне убить Ван Дунер. В итоге Хуихао ничего не было за убийство противника. Как будет в серии, посмотрим. Ван Дунер не продолжала сражаться. Ее сменил Хэкайто. В итоге за 2 поединка были убиты 2 участника команды Империи Солнца и Луны. И это поражает, ведь в первом турнире не было ничего подобного. Если вы хотите продолжение этого рассказа, напишите в комментариях и поставьте много лайков. Сделаю видео раньше времени. Большое спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк и всем пока.